Всем привет! С вами Ирина и канал My DIY Life. Сегодня я покажу вам, как сделать своими руками декоративный фальш-камин из утеплителя и картона. Вот этот камин, на фоне которого я сейчас сижу, обошелся мне всего порядка 500 рублей по стоимости исходников. Ну, а самое главное, я покажу вам, как сделать его максимально реалистичным, так, чтобы он был почти как настоящий. Смотрим! Обычно фальш-камины делают картонные, если нужен, скажем так, одноразовый, очень дешевый вариант. Ну или более монументальный, для тех, кто дружит с инструментами, деревянный портал. Мы решили сделать камин из экструдированного полистирола. Это очень легкий и недорогой материал, но на нем намного проще соблюдать геометрию, чем на картоне. На камин у меня ушло 3 листа полистирола толщиной 20 мм. На момент съемки видео они стоили около 100 рублей. И я, разумеется, начинаю с раскроя деталей. План раскроя и весь чертеж я, как всегда, оставлю в описании к видео. Кстати, его можно использовать и для камина из фанеры или ДСП, разумеется, с поправкой на толщину материала. Я обрезаю все детали по металлическому уголку и при резке прижимаю нож к вертикальной части уголка, чтобы рез получился максимально вертикальный. Сборку я начинаю с топки камина. Она состоит из 4 деталей: задней стенки, внутренней поперечины и 2 внутренних боковин. Склеиваю все на горячий клей. Следующие детали – 2 колонны основания. Они состоят каждая из 3 одинаковых деталей. Боковые стороны я клею на лицевую деталь сверху, чтобы с лица не было швов. В целях экономии материала заднюю стенку колоннам я делать не стала. Просто вклеиваю сзади несколько кусочков полистирола из остатков, чтобы укрепить конструкцию. Потом еще добавлю сюда картон для прочности. Верхняя часть камина состоит из крышки, фронтальной панели и боковинок. Я клею боковинки на крышку, предварительно начертила, где они должны быть. Клеятся они с отступом 5 см от края. После этого приклеиваю фронтальную панель. Нижняя часть камина выглядит точно так же, как и верхняя. Крышка, фронтальная панель и 2 боковинки. Она ниже и глубже, чем верхняя часть. И здесь я тоже клею сначала боковинки на крышку с отступом 2,5 см от края. Дополнительно вклеиваю в нижнюю часть ребро жесткости, позже еще дополнительно укреплю ее картоном, как и колонны. Нижнюю часть колонн я буду отделывать выступами. Это просто прямоугольнички 8 на 20 см. Их нужно будет 6 штук, и их я нарезаю из остатков полистирола. Если вам по душе более классический стиль камина, можно заменить эти выступы на отделку широким плинтусом. Будет тоже красиво. Сверху мы решили дополнить камин молдингом. Купили потолочный плинтус подходящего размера. Сначала прикладываю плинтус к крышке и размечаю, где он будет заканчиваться, чтобы потом при приклеивании сразу видеть, встал ли он на место как нужно. Затем обрезаю плинтус. Сначала делаю просто обрезки необходимой длины. А потом режу под 45 градусов. Здесь я очень боялась накосячить, потому что стусло мы забыли на даче, и я резала на глазок. Но в итоге, как ни странно, получилось почти ровно. После примерки и подгонки приклеиваю плинтус под крышку. Нижнюю полку я тоже отделываю молдингом, на этот раз вот таким узеньким. С этим плинтусом было уже намного проще, потому что он узенький и прямой. Я поставила его вертикально на жесткую коробку и резала по линиям разметки на моем коврике. Приклеиваю молдинг на торцы нижней полки. Это придает ей более законченный вид и заодно маскирует не очень аккуратный край полистирола. Нижняя полка готова. Приклеиваю к ней колонны с отступом 2,5 см от края полистирола, то есть молдинг тут не считаем. И к колоннам приклеиваю верхнюю часть камина. Там я тоже предварительно разметила нахлест 4,5 см. При расчетах мы забыли учесть промежуток между передней панелью и топкой. Приклеиваю туда полоску полистирола около 5 см шириной.
Все, можно рассказывать сказки, окошко имеется. Теперь нужно оформить топку. Там, по моей задумке, будет кирпичная кладка. Кирпичики я нарезаю из обычного гофрокартона. Целый кирпич размером 20 на 4,5 см, а половинка, соответственно, 10 на 4,5. Размер кирпичика я подобрала такой же, как на нашей кирпичной стене. Мне на камин понадобилось 9 целых кирпичиков и 26 половинок. У готовых кирпичиков я подрезаю ножницами уголки, чтобы они стали скругленные. А также пальцами проминаю края будущих кирпичиков. Гофра в этом месте станет более плоской, и кирпичик получается чуть-чуть выпуклый и более плоский по краям. Это не сильно, конечно, заметно будет, но все-таки. После этого наклеиваю кирпичики в топку. Я заранее разлиновала внутренности, чтобы все кирпичи легли симметрично и с одинаковым расстоянием по швам. Шов делал 1,3 см, так же как на стене. Приклеиваю все кирпичики в топку на горячий клей. Конечно, до настоящей кладки ей далеко, но это пока. Отделку я начинаю со швов. Я взяла остатки шпатлевки, которую использовала для стен. Напомню, это обычная акриловая шпатлевка, в которую я добавила черный колер и немножко коричневого акрила, чтобы получился серый цвет. Можно и не красить шпатлевку, а замазать белый, потом покрасить все швы сверху, но мне намешать цвет сразу кажется проще. Шпатлевку я втираю пальцем во все швы, стараюсь, чтобы полистирол был полностью закрыт и не проглядывал. Также втираю ее в торцы картона, чтобы спрятать край, и немножко затираю сами кирпичики тоже. Они станут неровные и больше похожи на кирпич, но без фанатизма. Картон все-таки должен остаться видимым. И также пальцами слегка размазываю шпатлевку по поверхности остального камина. Тут я уже взяла белую шпатлевку, потому что буду красить камин в светлый цвет. На все про все, и топку, и остальной камин вам хватит одной упаковки шпатлевки небольшой. В строительном она стоит порядка 100 рублей. Можно и просто покрасить потом камин фактурной краской какой-нибудь. Ну, я решила обойтись шпатлевкой и остатками краски от ремонта. После того, как камин подсох, сохнет он очень быстро, я вспомнила, что его нужно укрепить, поскольку мы экономили утеплитель, чтобы уложиться в 3 листа, и он получился очень уж легкий и, что греха таить, хлипковатый. Я взяла остатки мебельной упаковки от нашей кухни, которую я сохранила как раз на всякие поделки. Там толстые кусочки гофрокартона, достаточно объемные. Если мебель вы в обозримом прошлом не покупали, сюда подойдут и куски обычного гофрокартона, любые коробки подходящего размера. Главное, вклейте побольше ребер жесткости и заполните картоном низ камина, чтобы он получился более устойчивым. После того, как шпатлевка на кирпичиках хорошо просохнет, можно их красить. Я взяла здесь несколько кирпичных оттенков, по факту использовала в основном два. Это английская красная и красная охра. Кирпичики крашу без какой-то системы, в основном в более темный цвет, кое-где добавляю мазки второго, более светлого оттенка, а некоторые кирпичи, наоборот, делаю светлыми и потом уже добавляю темные мазки. Пока краска не подсохла, я стараюсь растушевать переходы цвета, чтобы получился более-менее плавный градиент, а не просто пятна. Можно красить все одинаково, например, в темный цвет края кирпичей, а светлый делать серединку, и потом добавлять сверху снова пару темных мазков. Главное, здесь нужно создать эффект неоднородно покрашенной поверхности, так как на настоящей кирпичной стене, где никогда все кирпичи не бывают одинакового цвета. Не переживайте, если где-то получилось не очень аккуратно или мазки слишком выделяются из-за того, что не успели хорошо растушевать. Дальше это все немножко смягчится, потому что будем работать сухой кистью. Итак, дожидаюсь высыхания краски и затем беру темно-коричневый цвет. В технике сухой кисти обрабатываю все кирпичики коричневым. Это немножко приглушит рыжину и сделает кирпичики немножко темнее, а заодно подчеркнет фактуру поверхности. Ну и смягчит те самые переходы цветов, сделает общий вид более натуральным. После коричневого беру белую краску и прохожусь ей по кирпичикам снова сухой кистью. Обратите внимание, я двигаюсь не вдоль и не поперек кирпичей, а слегка по диагонали. Так лучше всего получается выделить края кирпичиков и равномерно растушевать белый цвет.
После этого кирпичи стали совсем как настоящие. Можно вклеивать топку в портал. У меня топка получилась чуть меньше проема под нее, так что вклеиваю в нижней части колонн тоненькие брусочки, чтобы все встало ровно. Теперь можно вклеивать и саму топку. Такие же брусочки добавляю в средней и верхней части колонн, чтобы все прочно соединялось. Остается оформить проем между топкой и порталом. Здесь тоже будет молдинг широкий и плоский. Измеряю размер проема и отрезаю молдинг необходимой длины. Здесь снова режу по линейке, ориентируясь на разметку на коврике. Все материалы для сегодняшнего проекта мы покупали в Leroy Merlin. Оставлю вам ссылочки на них в описании к видео. В нижней части портала нужно вырезать в обрамлении прямоугольнички, там, где у колонн сделаны накладки. Накладки 8 см высотой и 2 см толщиной. Соответственно, я отмеряю и вырезаю кусочки 2 на 8 см в боковых деталях обрамления. Готово. Остается вклеить обрамление между топкой и порталом. Как же странно смотрится кирпичная кладка в обрамлении еще не покрашенного полистирола. Все почти готово. Остается оформить верхнюю полку, чтобы она была попрочнее. На нее же будем ставить всякий декор. У нас от ремонта осталось несколько кусков ламинатин, и Игорь напилил мне их под размер верхней полки. У меня будет такая словно старая потрескавшаяся доска наверху. Отпилены ламинатины криво, но мне это даже на руку, больше похоже на дерево. Торцы я тоже заклею кусочками ламината. Приклеиваю все на горячий клей. Кстати, если решите тоже использовать что-нибудь наподобие ламината, советую предварительно разогреть поверхность ламината, например, феном, чтобы клей не очень быстро застывал. Поверхность тут большая, и пока все покроете горячим клеем, он может начать схватываться. Мы использовали в данном случае, что нашлось у нас. Вместо ламината можно оформить верхнюю полку прочным картоном, самоклейкой, выложить самодельными плиточками, даже кусок фанеры положить, а край отделать можно тоже молдингом, как я сделала на нижней полке. В общем, что подскажет вам фантазия. Стыки по бокам и между двумя кусками ламината нужно, конечно, как-то задекорировать, а то пока это совсем не похоже на старую доску. Так что снова беру мою многострадальную, покрашенную в серый цвет шпатлевку и добавляю туда теперь уже коричневый и черный цвета, чтобы получился оттенок более-менее близкий к моему ламинату. Не могу сказать, что получилось прям супер похоже, скорее цвет молочного шоколада, но для моих целей подойдет. Шпатлевкой заполняю все щели. Я замазывала все прямо пальцем, а потом убирала излишки с ламината влажной тряпочкой. После этого оставляю камин на денек, чтобы шпатлевка как следует просохла. После этого, чтобы сделать шпатлевку хоть немножечко похожей на дерево, я добавила длинные мазки кистью по поверхности. Сначала серым цветом, а потом смешала светло-коричневый цвет, близкий к основному тону ламината, и тоже прошлась кисточкой, делая длинные легкие мазки. Наконец, финальный слой, разбавленная водой белая краска. Ее я наношу на поверхность и сразу стираю тряпочкой. Получается такая сероватая дымка, которая смягчает все нюансы и придает ламинату эффект состаренного седого дерева. В финале я еще покрываю все матовым лаком. Остается покрасить сам камин. Для этого я взяла остатки краски от ремонта. У меня очень светло-серый цвет, на камеру кажется почти белым. Красила в 2 слоя, чтобы перекрыть желтый цвет полистирола. Посмотрела на то, что получилось, и поняла, что надо переделать. Слишком ровный светлый цвет прямо диссонировал, на мой взгляд, со старой кирпичной кладкой в топке и не менее старой потрескавшейся доской наверху. Надо было что-то делать, и я решила затонировать камин, сделать цвет более сложно.
Конечно, наверняка я поймаю, как обычно, тапки, что слишком много возни для одноразового, по сути, декора, но не умею я делать на тяп-ляп. Хочется, чтобы предмет получился как задумано, пусть и потрачу на это лишний час времени. В общем, покажу, как красила я, ну а вы, если решите повторять при желании, можете просто покрасить без всех этих ухищрений. Итак, сначала я беру серый цвет и в моей любимой технике сухой кисти прохожусь по всей поверхности портала. Я старалась выделять рельеф и все углы, насколько это возможно. Следующий слой коричневый. Здесь я использую цвет тауп от Таир. Этот цвет близкий к кофе с молоком. На данном этапе выглядит не очень, да? Я вам отвечу, что пол работы не показывают. После коричневой краски приходит время белой. Я все слои наношу один за другим, они не успевают как следует просохнуть, поэтому белая краска словно заблюривает поверхность. Темные оттенки немножко, видимо, растворяются в белой краске, и все очень хорошо растушевывается. Там, где я переборщила с темным цветом, наношу белый в несколько заходов, пока оттенок меня не устроит. И остается только украсить новый камин. Мне кажется, получилось невероятно атмосферно. Это шикарный фон для разнообразного новогоднего декора. Можно положить на камин большую хвойную гирлянду, поставить елочки, домики, подсвечники, прислонить новогодний постер к стене. В топку я положила несколько толстых веток и кинула сверху гирлянду. Но, честно говоря, мне больше нравится оформление таких каминов со множеством свечей. Настоящие сюда поставить по понятным причинам нельзя, но я уже заказала электрические. Как приедут, заменю мои дровишки на свечи. Мне очень нравится в итоге, как получилась поверхность камина, выглядит похоже на камень. Ну и еще этот камин очень красивая фотозона для семейных новогодних фотографий. Достаточно поставить сюда легкое кресло или хотя бы бросить пару подушек с новогодним принтом. Ну а после того, как Новый год закончится, такой камин легко убрать. Когда я в этом году начала снимать в нашей новой мастерской видео к Новому году, я столкнулась с тем, что мне абсолютно негде отснимать все те штуки, которые я делаю, весь этот новогодний декор. Мне нужна была какая-то полка или консольный стол, и потом вдруг мне внезапно пришло в голову решение, что это же может быть камин, тем более, что меня очень много раз просили сделать фальш-камин своими руками. Конечно, подобных решений в интернете, наверное, ВОЗ и маленькая тележка, на том же YouTube, из утеплителей, из картона, из дерева их делают. Но я надеюсь, что мой камин служит для вас наглядной демонстрацией, как сделать его все-таки максимально похожим на настоящий. Здесь, мне кажется, вот такие небольшие детали, как реалистичная кладка, поверхность похожая на камень, доска под дерево, они все-таки очень сильно имеют значение в общем итоговом результате, несмотря на то, что на все эти тонкости и нюансы покраски вы, конечно, потратите больше времени, чем если выкрасите все просто в белый цвет. Но, согласитесь, и результат очень сильно отличается. Если это видео вам понравилось и было для вас полезным, то, как обычно, мне будет очень приятно, если вы поддержите его большими пальчиками вверх и подпиской. Ну а на сегодня все. Всем пока!